Тропический ливень обрушился на зоопарк Самут-Пракан внезапно, словно небо решило оплакать потерю, случившуюся в вольере крупных кошачьих. Грохот грома заглушал шум листвы, но он не мог заглушить тонкий, пронзительный писк, доносившийся из карантинного блока. Там, в стерильной белизне ветеринарной комнаты, на мягкой подстилке лежал крошечный комок рыжего меха с черными полосками. Тигренок, которому было от роду всего несколько дней, остался совсем один. Его мать не пережила сложные роды, оставив после себя лишь этот маленький, требующий тепла и молока организм. Сотрудники зоопарка были измотаны. Кормление новорожденного хищника — это круглосуточная вахта. Он снова плачет, устало потер переносицу старший кипер. Правит. Мы сменяем друг друга каждые 2 часа, но ему нужно нечто большее, чем просто бутылочка. Ему нужно тепло, ему нужно сердцебиение рядом. В соседнем секторе, отделенном лишь коридором и стеклянной перегородкой, не спала еще одна душа. Шимпанзе по имени Додо сидела у решетки своего вольера, вцепившись длинными пальцами в прутья. В ее темных, глубоко посаженных глазах светился интеллект, который так часто пугает и восхищает людей. Она не просто слышала плач тигренка, она его чувствовала. Додо была особенной обезьяной. Спокойная, наблюдательная. Она часто игнорировала шумные игры сородичей, предпочитая наблюдать за людьми. Но сегодня ее внимание было приковано к свертку, который иногда проносили мимо ее клетки. Каждый раз, когда тигренок начинал пищать, Додо издавала низкий воркующий звук, прижимаясь лицом к прутьям. «Посмотри на нее», — заметил однажды Правит, проходя мимо с бутылочкой смеси. Она буквально не сводит с него глаз. «Это просто любопытство», — отмахнулся его помощник. «Обезьяны любопытны». «Нет», — покачал головой кипер, останавливаясь. Додо протянула руку сквозь решетку ладонью вверх и тихо ухнула, глядя на тигренка. «Это не любопытство. Это тоска». Идея пришла не сразу. Она казалась безумной, нарушающей все законы природы. Примат и хищник, жертва и охотник. Но ситуация становилась критической. Тигренок ел плохо, терял вес. Ему не хватало материнского ухода, который не могли имитировать даже самые заботливые человеческие руки. «Мы попробуем», — решил директор зоопарка после долгого совещания. «Но под строжайшим контролем. Если Додо проявит хоть малейшую агрессию...» «Она не проявит», — уверенно сказал Правит. Первое знакомство происходило через барьер. Когда Додо впервые увидела тигренка вблизи, она замерла. Ее ноздри раздувались, втягивая запах молока и дикого зверя. Малыш, чувствуя живое тепло, пополз к ней. Обезьяна осторожно одним пальцем коснулась бархатистого уха. Тигренок чихнул. Додо отдернула руку, а затем широко улыбнулась своей обезьяньей улыбкой и снова потянулась к нему. Но главной задачей было не просто подружить их, а делегировать заботу. «Смотри, Додо!» — Правит сел перед ней, держа в руках бутылочку с соской. Вот так. Обучение шимпанзе оказалось на удивление коротким. Додо, наблюдавшая за действиями людей годами, схватывала все на лету. Сначала ей дали бутылку с водой. Она повертела ее, попробовала сама, поняла механизм. Затем ей доверили куклу. Она неуклюже прижала ее к груди. «А теперь самое важное», — прошептал кипер. Тигренка положили ей на колени. Додо замерла, боясь пошевелиться. Малыш начал тыкаться слепой мордочкой в ее шерсть, ища сосок. Шимпанзе растерянно посмотрела на кипера. Тот вложил ей в руку теплую бутылочку со смесью и направил ее.
Как только тигренок присосался к бутылке и довольно зачмокал, по телу Додо прошла дрожь. Она выдохнула, ее плечи опустились. Одной рукой она уверенно держала бутылочку под правильным углом, а второй — нежно, с невероятной человеческой деликатностью придерживала голову тигренка. К тому моменту, как тигренку исполнился месяц, он получил имя — Аарон. И у него была самая странная мама во всем животном мире. Это было зрелище, которое собирало у вольера толпы туристов и заставляло ученых переписывать статьи об инстинктах. Додо не просто кормила Аарона, она воспитывала его. Иногда случались комичные недопонимания. Додо, будучи приматом, пыталась научить Аарона лазать. Она взбиралась на невысокую конструкцию из бревен и звала его, хлопая в ладоши. Аарон, будучи тяжелым тигром, непонимающе смотрел на нее снизу вверх, жалобно мяукая, пока не падал, запутавшись в собственных лапах. Тогда Додо спрыгивала вниз, ругала его на своем языке, шлепая ладонями по земле, но тут же обнимла и утешала. Аарон рос, и его игры становились все более активными. Он учился охотиться, и первым объектом его нападений стал длинный хвост Додо, которого у нее, к счастью, не было. Поэтому он охотился за ее пятками. Сотрудники зоопарка с замиранием сердца следили за этой идиллией. «Посмотри, как она держит бутылочку», — восхищался Правит. «Она проверяет поток смеси, прежде чем дать ему. Она поправляет его, если он поперхнулся. Она лучшая мать, чем многие люди». Додо действительно отдавала себя процессу без остатка. Она защищала Аарона от посторонних взглядов, закрывая его своим телом, если к вольеру подходило слишком много шумных людей. Она учила его дисциплине. Легкий шлепок по носу останавливал разыгравшегося тигренка лучше, чем окрик смотрителя. Для Додо не существовало видовых барьеров. Она не видела в нем будущего убийцу, машину для охоты с клыками длиной в палец. Она видела ребенка, своего ребенка. А для Аарона запах ее шерсти, мускусный и теплый, был запахом безопасности. Он не знал, что тигры не живут с обезьянами. Он знал только, что Додо — это центр его вселенной. Время неумолимо. Аарон рос с пугающей быстротой. К 4 месяцам его лапы стали размером с суповую тарелку, а молочные зубы сменились на опасные резцы. Игры становились грубее. Однажды во время шутливой борьбы Аарон, увлекшись, прикусил плечо Додо. Это не была агрессия, просто проявление силы, которую подросток-тигр еще не умел контролировать. «Додо!» — вскрикнула и отскочила. Аарон тут же прижал уши, чувствуя вину, и пополз к ней на брюхе, пытаясь лизнуть ушибленное место. Додо простила его мгновенно, прижав огромную голову кота к своей груди. Но киперы, наблюдавшие за этим через мониторы, переглянулись. В комнате повисла тяжелая тишина. «Пора», — тихо сказал директор. «Мы не можем больше рисковать. Сегодня он просто играл. Завтра инстинкт хищника может сработать на секунду раньше, чем привязанность. Додо всего лишь шимпанзе. Один удар лапы взрослого тигра сломает ей позвоночник». Решение о разлучении было самым тяжелым в истории зоопарка. Все понимали, что это необходимо для безопасности Додо, но от этого было не легче. День Икс настал пасмурным утром. Аарона перевели в большой открытый вольер для молодняка, где жили другие тигры-подростки. Додо осталась в своем секторе. Первые дни были невыносимы. Аарон метался по новому вольеру, рычал и звал мать. Он отказывался от еды и огрызался на сородичей.
Додо же впала в глубокую депрессию. Она сидела в углу, обхватив колени руками, и раскачивалась из стороны в сторону. Она отказывалась играть, отворачивалась от любимых лакомств и часами смотрела на ту самую дверь, куда унесли ее полоствану малыша. Кипер Правит часами сидел рядом с ее клеткой, разговаривая с ней. «Прости нас, девочка», — шептал он. «Так нужно. Ты сделала чудо, но он вырос». Прошло несколько месяцев. Аарон освоился в стае, превратившись в мощного красивого тигра. Он иногда подходил к ограждению, если чувствовал знакомый запах. Но память зверей устроена иначе. Острая тоска сменилась спокойным принятием. Додо же оставалась грустной. Огонек в ее глазах погас. Ей некого было нянчить, ни о ком заботиться. Игрушки и куклы, которые ей приносили, летели в угол. Ей нужно было живое тепло. Ситуация изменилась, когда в зоопарк поступил новый выводок. На этот раз это были золотистые тигрята, изъятые у браконьеров. Они были истощены, напуганы и отчаянно нуждались в заботе. Сотрудники, помня успех с Аароном, решили рискнуть снова. Как только Додо увидела коробку с пищащими комочками, перемена в ней была мгновенной. Она вскочила, подбежала к решетке и издала тот самый забытый воркующий звук. Когда первого тигренка передали ей в руки, Додо расцвела. Она деловито осмотрела малыша, проверила чистоту его меха, устроила поудобнее на коленях и требовательно протянула руку к смотрителю за бутылочкой. В ее движениях появилась уверенность профессионала. Она знала, что делать. Так началась ее карьера профессиональной ма. Додо стала легендой зоопарка. Она воспитала не одно поколение хищников. Как только тигрята подрастали и становились опасными, их переводили во взрослые вольеры. Но Додо больше не впадала в отчаяние. Казалось, она поняла цикл жизни. Ее задача — спасти, выкормить, поставить на лапы и отпустить. Сегодня, если вы пройдете мимо вольера шимпанзе в этом зоопарке, вы можете увидеть удивительную картину. Пожилая обезьяна с мудрыми глазами сидит в позе лотоса, а на ее коленях, уткнувшись носами в ее теплый живот, спят 2 или 3 маленьких тигренка. Додо не обращает внимания на то, что ее дети совсем на нее не похожи. У них есть когти, полоски и хвосты, а у нее только бесконечная любовь и терпение. Она аккуратно держит бутылочку, поправляет соску, если малыш начинает жадно глотать воздух, и смотрит вдаль. Иногда, когда ветер дует со стороны вольера взрослых тигров и доносит мощный рык, Додо поднимает голову и прислушивается. Возможно, в этом грозном звуке она узнает голос своего первенца, Аарона. Она слегка улыбается, гладит по голове нового приемыша и продолжает свою важную работу. Она доказала всему миру, что для любви не важны вид, порода или законы природы. Главное — это тепло, которое ты можешь дать тому, кто остался один в этом огромном мире. Додо нашла свое призвание, и в ее сердце хватало места для каждого полосового сироты, которому нужна была мама.